уверенно так вели игру, и вот последняя четверть расслабились просто и не могли забить очень долго, где-то минут пять. Просто, по-моему, у меня очень в конце они как-то не забили Трюкачева, и только все со штрафных, поэтому так медленно разрыв сокращался, и все-таки осталось 5 шесть очков. Команда соперника, как оцениваешь, могут они побороться за победу в лиге? В лиге? Есть более, uh, с более хорошим ростером команды, а так отобрать у кого-то очки у лидер. Такой очень неудобный соперник. Свои действия как и Isso